Меня не заметишь, пока не умрешь. Не боись, Тальдхантер, я тебя не подставлю. Привет, привет, Пудж. Вот это крюк. Знавал я одного змейногого, похожего на тебя. Гниет в темном рифе. Кажется, моя голова недостаточно дорого стоит, да, Гондор? К черту критиков, Нага. Обожаю твой голос. Давай, Сайрон, споем колыбельную. Рики, не высовывайся, и мы будем в порядке. Дружище, сбрось свои оковы. Я тебе покажу пучину. Глубоководный ты мой. Иногда маленькая рыбка ест большую. Я тебя не слышу. Ты не видела, я дырявил твою лодку. На том свете глаза тебе не понадобятся. Ну надо же, еще один узник. Незаметный, говоришь? Я вижу тебя насквозь, Рикки, жалкий воришка. Хочешь моей крови, а я хочу твоей. Дай только имя свое вырежу. А ты ничего так, убийца. Не лезь под руку, раз убить не можешь. А подводных мин не нашлось? Нет! Меня не удержать за решеткой. Убит. Тебя-то я и не приметил. Плыву к святу. Рыба без воды. Хочу назад. Не могу больше. Я не оставил наследия. Черт, планы поменялись. Такое нельзя запланировать. Мне нужен был запасной план. Свет жжет глаза. Тут слишком светло. Такой густой воздух, нечем дышать. Я свободен. Даже самая плохая рыбалка лучше, чем отличные похороны. Выпусти меня. Возродись и умри. Беспредельное безумие. Я снова свободен. После побега из темного рифа обмануть смерть не так уж трудно. Одному хорошо, но иногда нужны приятели. На случай, если станет нечего есть. Все планы и расчеты летят к чертям, если работаешь с болтунами да неудачниками. Поэтому я выбрался из темного рифа сам. Какая жуть мне приснилась. Я был в тесной камере со стеклянными стенами и маленьким замком. Уж лучше в темный риф вернуться,